Привет. И сегодня я буду играть в Хелмут. Кстати, да, Хелмут открыл. Для тех, кто не знал. Ну, Хелмут это одна из моих любимых игр. Я не знаю, как у меня хороший счет, но цей. Это... У меня уже, может... ну, ар... кулер или что-то такое. Орать в микрофон. Здесь как у меня может быть погано чуть. -чуть. Воно плюс-минус будет до 2, если что. А Калачей. Так что, не знаю. Нужно подождать. Он не будет вечным. И в Хелмете я буду проходить первую миссию. Стоп, звук выключен, это очень важно, потому что... Потому что И на прошлое видео страйк против авторского права. Еще все оружие тут страйк больный. То есть вайган, файкаутом, Ну, короче, понятно. Ш. И вообще, без звука играть тяжело сейчас, скажу по-честному. Потому что в храме очень важный звук, того, что можешь понять, что да будет, как да будет. Потому что все все очень непросказуемо без звука. Ну, сейчас, в принципе, комнаты маленькие, так что буду брать эти фигни. О, карточка. Я дальше не буду, я не буду искать приключений на свою жопу, потому что я сдохну. На них. И для этого я хочу сохранить сейчас ничего, нужно до сохранения дойти. Если я там заложник, то, ну, все уже не мои проблемы. Проблемы заложников. Тем более я... Тем более я все равно, я тут там уже спасу. Потому что еще и заложника может притворять, точнее террориста может притворяться заложником. Это самая моя сильнейшая слабость. Ты что ты можешь так я его арестовать, арестовывать типа заложника, чтобы на всякий случай. Ух ты, нифига! И гражданский, и гражданский! Ой. Что делать по Окей. Okay. как я понял, тут больше никого не мать, потому что если бы сказать был бы, они бы домой меня не пошли. Это, в принципе, логично. А если бы они домой меня не пошли, то бы я бы уже распавнился. Я захороню, и гражданский, и гражданский! Ааа! -а -а -а! Граната, граната, граната! Он был из тех, кто просто любит жить. Так, кто-то будет в рычаг. Стоп, это видео будет в 3 минуты по факту, даже меньше. Я думаю, ну, может, быть, больше. Для меня уже миссия изи. Ю-мо, я так это просто не оставлю. Я гражданский, где я гражданский Можно уходить с спокойной душой. Хорошо, мне главное, чтобы я сейчас бы тут открылась все дверь, она открылась. Там не был бы заложник с ножиком. Граната на массе хорошо. Ага. ну я не сомневаюсь, что тут будет заложник. В принципе. Хотя все, в принципе, странно. Если я в ее гострельно, то это будет погано. Евка, ты что-то имеешь против всего? А, вот так. Все, так и сразу. Если ты достанешь ножик, то я тебе зафигачу. Если ты побежишь и тут к мне, я тебе фигану, Отвечаю. Ладно, идем дальше. Сюда я идти не буду, не буду, как я и сказал, что кате приключи мне на свою пятоточку. А, ой, можно открыть? Я а, нет, нельзя. Ой, а, нет, это отверстие, Это дверь, дверь. потому что я тут... Ок. Кстати, у меня есть кот, его зовут Кирпич, да, очень оригинальный и неизменный. еще цей. А, может, это мне телеграм-канал что Цей. Я даже попрошу. То, что в моем видео, я же сказал, помню. Пореже выходит. Но это, может, если ноги. Ой! Пофиг. Все равно сохранись. Сейчас. Реплай. Нет, ретро. Я думаю, дважды миссию пройду, того что ну, видео даже короткое будет. А никто не любит короткие видео. Так же. Я сейчас спрошу, надеюсь, что он на звук записывает. Потому что в может так и быть. Выбываем. Ага, это что перезагрузить, мне это не надо. Так. Я сейчас должен взять тротил. Чел. А! Супер точно. Я вроде бы к блядь. Давай ты ляжешь сейчас. Еще повторяюсь, оружие стрейк в больни. Даже думаю, биться. скотина. Ага, то есть я сам до и... на вышел, Стоп. Держись на дистанции. Если ты будешь идти ты до меня я тебя расстреляю. Я, я же сказал... А, ты еще живой. Нет, я с тобой буду держать дистанцию, кого буду менять на... наручники, типа, на веревку. Чтобы ты просто взял, ведь достал ножик и все короче. Еще опять оружие с рейкбой, это ваше оружие, то ваша цель. Если вы еще раз цель. А вот так. Вот так бы сразу. Я вас сейчас арестовываю. Если кто-то из вас бежит, то Ну, буза вот такая. Если вы не бежит, если что, вы идут включать сигнализацию и э, Ну, дуже жесткий. Так. О, значит, ты в теории может быть мирный. В теории. Может, ты ляжешь? Мне типа тебя арестовать надо. А, просто Ну, она по факту жить. Но выглядит так, что стоит, да. Дуже странно. уже непонятно. Хай там вин... Я гражданский, я гражданский. Вот, на этим видео мы народу я хотя бы чуть, -чуть подольше буду. Может, надо будет два раза проходить. Вот сейчас один из минусов игры без звука. Только что ты -то не чуешь кого-то, кто себя допустим в спину. Можно открыть, да, можно. В теории, я сейчас могу сначала там зачистить, а потом тут зачистить. мне ну, же тут зачистить, зачистить там и заложить тротил. Все логично. Давай ты не будешь так резко выбить. А так, будешь Ты Точнее, сдавайся. Только что цей, если вы не цей. Короче, не хочешь сдаваться добровольно, то ты стреляй куда нибудь Ну, типа на в них, Потому что ты их убьешь. Надо стреляй, допустим, в потолок, в стену. Потому что они так тупо не будут. Их нужно напугнуть, так скажем. Вроде как норм. Главное, чтобы тут гран... граната не было. Типа я повышку. Ох, ну. Ага, там я уже бачу, сейчас мы цього попробуем якось аккуратно вицевить. Ось так то лучше. Ага. Короче, знаєш, що... короче, вони вже знають, що я тут. Не впри... Ой, блин, отвеченный раз. Короче, вони знают, що я Коротше, цей мочу їхніх. Но вони не знають, де я їх мочу. Ну це хорошо, щоб він не знала. Мы сейчас та самая вышка с гранатой. Что-то мне не везет. Ладно, это просто видео точно в 10 минут. Самое Еще он кот постоянно на улице хочет. Вин там везде как, когда не положено. Дрова может. Мне это не надо. Из-за этого мы его не выпускаем. Зимой можно вполне. Ага. Давай ты не будешь до меня не подходить, потому что я знаю, я, я, что в тебе может быть нож, например. Я же думаю, что встань. Даже не думай. Если ты встанешь, это значит, что ты бежишь. Ух ты, нифига. А так. Ой, секция работает. Ну, может, сразу жить, типа. Сейчас нужно идти в подвал, даже если вы нарубаете в ноализацию, то там здесь вроде как секунд 40 есть. Шансы у меня уже есть. Я попробовать. что-то часто кто-то съесть, отвечаю. Ось. Ты... Ага. Давайте вы сейчас спокойно сдати... Давайте сдавайтесь, короче. Я, я сначала идти все арестую, потому что вы некое то подозрительно выглядит. Вот он и ТВ, ты уже ваша... подозрительно выглядишь. Ну, еще чуйка, что она еще любых то будет. Нет, не будет. Короче, то я иду чистить в другое здание. Завожу там тротил, подрываю его. И эпично завозим на, на крышу, и все, конец. Happy end. Дополовину. Я там чистить не буду, потому Ваша... Ну, я тихо-тихо получу получить тротил. Никого нельзя давать мне в руку тротил. Это главная ошибка. Я придумал, это достаточно будет. Я думаю, что, конечно же, да. А может и нет. Потому что, перша... Если это моя вушка, я не знаю, что будет. Ага, я не сомневаюсь. Аккуратно вы... Ой, Стоп, я был оружие, а Кевин нафиг мирный. Короче, мы не ли показалось, она я был оружие. Может, так, я думаю, я подавлюсь не видел. Что у меня есть его оружие, а нет. Так уж, а кому он оружие? Я как нафиг мирный. Хотя, оно, в принципе, может, притворяйте. Ну ладно. Ну... Можно открыть, я а нет, нельзя. Сейчас то я... чем Что мне нужно делать? Мне нужно Ну, я сейчас, короче, мне друг на Вайбер звонит. Может, было громко, я согласен. Ну, если все было громко, то надо вести мои видео ночью, потому что у меня реально что-то может быть громко. Ладно теперь мне нужно валить отсюда. Отсюда. Да, На он тут хорошо, он там человек э, человечек. Нашей, наверное, командир, не знаю. Ну, короче, у меня то важный... вин, э, короче, -то, там важный, то Я сам знаю. Ну, короче, там в сцене нам его показывал, но только я и скипну. Кирпич, это бедан поесть. Сейчас, подожди. Я думаю, сейчас быстренько бежу, заканчиваю видео, но будет другое другого конца того, что в хочешь. хочет. Или на Бунсе хочет, я так и не понял. Ладно, сейчас тут я забегаю на эту белую миссия кончается. Думаю, я тут типа, полез в шкаф. Короче, это видео было больше не про меня, ну, больше... Ух ты, нифига! Ладно. Все. На сегодня уже заканчиваю. Так что раз, два, три. Пока.